Доброе утро! А сегодня мы поговорим про икоту, попадающую всегда в самый неудобный момент, иногда очень сложную для того, чтобы ее остановить. У многих из вас есть свои способы, как остановить появившуюся икоту. Я сегодня покажу вам еще два. Во-первых, мы будем использовать гуаша, опять же, потому что у нас недели гуаша, и мы о ней говорим каждый день. И мы будем использовать точки на бровях. Теперь эти точки находятся как раз вот в серединке вашей брови. Если вы проведете линию от зрачка наверх, она будет у вас здесь. Теперь эту точку мы с вами массируем очень активно. То есть мы на нее нажимаем и надавливаем активно, и делаем это достаточно интенсивно по обе стороны. Теперь многие из вас уже знакомы с замечательной точкой Хэгу, четвертой точкой толстого кишечника, которая находится у вас между большим и указательным пальцем. Теперь, кроме того, что у нас есть тут точка толстого кишечника, вот этот вот участок, он относится к вашей диафрагме. Вам ее нужно тоже успокоить, расслабить. Поэтому мы с вами будем растирать гуаша вот здесь, в этом участке. При этом растираем, опять же, достаточно интенсивно. И последний способ, не относящийся к гуаша, но достаточно действенный. В момент появления икоты мы делаем вдох, останавливаемся, делаем еще вдох, опять останавливаемся, делаем вдох до самого края, то есть больше уже в вас не влезет. Вот вы вдохнули 3 раза полностью, задержали ваше дыхание на 10 секунд и медленно выпустили воздух, просчитав при этом до 10. Проверьте, обычно работает буквально моментально. А завтра мы с вами поговорим опять же о гуаша, и я покажу вам новые возможности. Всего хорошего.